Всем доброго утра, хорошего дня и уютного теплого вечера. Я Надежда, и вы на моем канале, который называется Надежда Жила. Сегодня я продолжаю, вернее уже заканчиваю свои мокасины. Буду вывязывать последний этап, задник, и присоединять его к мыску. Но сначала я хочу вам показать результат своего эксперимента, который я показывала в предыдущем видео. Замачивала кусочек кожкартона. Кто смотрел это видео, тот видел это. Кто смотрел, тот видел. Ну, понятное дело. Этот кусочек кожкартона лежал в воде целый день. Он был мокрый, я тогда его показывала в мокром состоянии. Сейчас он уже высох, он совершенно не изменился, форму не поменял, не покоробился, то есть не изменил свои размеры и форму, не деформировался. Это я показываю для тех, кто сомневается в том, что кожкартон можно стирать. Не сомневайтесь, отличный материал. Если у вас есть возможность купить его у вас в городе, он очень подходит для стельки, на которую начинаем вязать обувь. Все, отступление закончила. Теперь будем вязать заднюю часть мокасин. Я отсчитала 9 центральных петель на заднике. Теперь присоединяю нить. Вязать я буду начинать с изнанки, потому что с лицевой стороны, когда я буду вязать на ряд ниже. Присоединяю и провяжу 9 петель, то есть до следующего маркера, который у меня изображает иголка, провяжу 9 петель обычными столбиками без накида. Провязала я 9 столбиков без накида, при этом, конечно, я обвязывала кончик. Разворачиваю вязание и начинаю вязать в обратную сторону, но на ряд ниже. Естественно, я начинаю с первой петли. Если когда мы вязали мысок, мы первую петлю не провязывали, начинали со второй, то здесь я начинаю вязать уже с первой петли. И в нижний ряд провязываю все те же 9 петель. Для того, чтобы у нас бортики были и пяточка уплотнены, потому что когда провязываем второй раз по одному и тому же месту, полотно получается более плотное. И так все эти 9 петель на ряд ниже провязываю столбиками без накида. Провязала я 9 петель на ряд ниже. Теперь надо двигаться дальше. Мне надо, наверное, наращивать ширину. Но так как мне надо вязать столбиками без накида на ряд ниже, а если я сейчас начну по лицевой стороне вязать, у меня получится совсем ерунда, значит, мне надо опять начинать с изнаночного ряда. Что я делаю? Вытягиваю петлю, продеваю мокасин через эту петлю, затягиваю узелок. Главное тут не запутать ниточку, то я за одну потянула, а за вторую нет. Сейчас я выровняю. Затягиваю узелок. И теперь отсчитываю 4 петли. 1, 2, 3, 4. И с этой 4-й петли я начинаю вязать в обратную сторону. Прокладываю 1, 2, 3, 4. Прокладываю нитку по бортику.
Не сильно туго, чтобы она была. Прослабляем, чтобы не стянуть полотно. Вот так вот. И начинаю вязать. Сначала делаю петлю подъема и начинаю вязать столбики без накида по изнанке. Точно так же, как я делала в первом ряду, точно так же и сейчас я вяжу по изнанке столбики без накида. 2, 3, 4. Теперь я поднимаюсь на 2 ряда выше, на последний ряд, провязанный на 9 петлях. 1, 2, 3. В общем, провязывайте все 9 петель. 9 петля у меня последняя, вернее 9 столбик. Ну, тут он немножко спрятался, потому что начинала вязать, и он немножко спрятался. Так, провязала. И тут тоже опускаюсь, вернее не тоже, а тут там с этой стороны я поднималась на ряд ниже. Здесь я, вернее на 2 ряда, а здесь я опускаюсь уже на бортик и провязываю 4 петли. Раз. Тоже можно будет обрезать. 2. 3. 4. Петля подъема, разворачиваюсь и в обратную сторону вяжу на ряд ниже. Начинаю с 1 петли. 1. Так, мне тут неудобно так вязать. Ну, я думаю, что вы уже поняли, как я буду делать, что я буду делать. Провязываю до конца те 4 петли, которые на этом бортике начинала с 4 петель, довязываю, потом показываю опять, что я буду делать. Развязала я 17 столбиков без накида в нижний ряд, то есть предыдущие 9 петель и плюс 2 раза по 4. У нас получилось 17 столбиков. Вытягиваю опять петлю и провожу через нее свой мокасин. Затягиваю, разворачиваю и точно так же, как и предыдущий ряд, отсчитываю 4. 1, 2, 3, 4 петли и начинаю отсюда вязать в обратную сторону. Эту ниточку стараться не затягивать, но и сильно слабо тоже не надо ее прокладывать, чтобы она лежала свободно, но не провисала. Ввязываю ее под столбики и вяжу в обратную сторону таким же порядком, как и в предыдущем ряду. Еще раз возвращаюсь на ряд, не провязывая столбики, на ряд ниже в обратную сторону до левого бортика. Точно так же протягиваю через петлю мокасин и начинаю с 4 петель возвращаться, вернее с 4 столбиков без накида возвращаться до правого бортика. Провязываю на ряд ниже, а дальше я вам покажу. Сейчас я вернусь на левый бортик, отмечу 4 петли, вернусь на правый бортик, а потом покажу, что я буду делать дальше. Итак, я 3 раза прибавляла по 4 столбика и провязывала
начинала, вернее, с 9, потом 3 раза с 2 бортиков прибавляла по 4 столбика и вывязала вот такой подъемчик задника. Для чего это я делаю? Ну, если вы обращали внимание на обувь, везде задничек немножко выше получается. Если мы начнем сразу полностью вязать без подъема этого задника, то у нас получится либо, если вы хотите здесь помельче, чтобы было низко сильно задник, и он будет у вас спадать, либо тогда придется слишком много провязать здесь по мыску, и они будут выглядеть, наши мокасины, как калоши. В общем, подняла я задник, теперь протягиваю опять мое изделие через петлю, затягиваю. И теперь я уже последние 7 петель, что у меня остались до бортика, тут присоединяюсь в последнюю петлю, которая у меня осталась свободная, и возвращаюсь на правый борт, и там проделаю то же самое, что и прежде с 4 петлями, но теперь уже провязываю 7 петель. А когда я вернусь на левый борт, я уже покажу, как я буду присоединяться к мыску. Провязала я 7 столбиков на правом борту. Начинаю возвращаться назад на ряд ниже. И я вам покажу, как я на пяточке потом провяжу убавление, 2 убавления, для того, чтобы пятка прилегала, вернее, задничек был плотнее, прилегал к пятке. Он и так у нас, видите, идет немножко под наклоном, но полотно вязаное имеет свойство растягиваться, и поэтому я делаю симметрично на заднике 2 убавления. И тогда он еще плотнее прилегает к пятке, и возможность, что он растянется и будет хлопать по пяточке, становится минимальным. Вот я довязала до того места, где у меня вот в самом нижнем ряду я вижу, где я провязала свои 9 петель. Не обязательно прям высчитывать до миллиметра. Я провязываю столбик на ряд ниже, пропуская 1 петлю. То есть таким образом я убавляю. Это будет незаметно. Провязала. И точно так же довяжу до того места, где у меня уже заканчиваются эти 9 петель в нижнем ряду. Но ориентировочно, это я не говорю, что это надо просто высчитать. И провяжу точно так же, перескочив через 1 столбик, вот в этом месте. Сейчас я провяжу и покажу. И таким образом пяточка немножко, вернее задник на пятке немножко уменьшится, сократится количество петель, и задничек будет прилегать плотнее к пятке, что исключит возможность, что будут спадать наши мокасины. А нам это не надо, чтобы они у нас спадали. Так. Довязала, сказала довязала, а сама запуталась. Так, довязала, и опять перескакиваю через 1 петлю, провязываю столбик на ряд ниже через 1 петлю. Все. Вот таким образом я сделала сокращение. Все количество петель, которые я говорю, это рассчитано на мой размер, на мои нитки, на мою плотность вязания. Это я вам рассказываю просто принцип, как я вяжу. А вы уже потом будете рассчитывать на свои размеры, на свои нитки. И уже сами будете ориентироваться, сколько петель вам прибавлять по бортику, сколько петель начинать у вас вывязывать задник. Это уже просто ваши фантазии. А сейчас я просто рассказываю принцип вязания.
Это ни в коем случае не мастер-класс, я вас не учу, я показываю, как делаю я. Так, сейчас я довяжу свои 7 петель и покажу, как я буду присоединяться уже к мыску. Довязала я до последней петли. Вот у меня начинается уже провязывание мыска вот из этого петли, из этой петли. Я в эту петлю провязываю столбик без накида. А с обратной стороны, где у меня петельки, прошивки, я поддеваю петлю и делаю присоединительную петелечку. Присоединилась. Вы, если не хотите морочить голову, тем более, если у вас одного цвета, это я сделала себе двухцветные мокасины, и когда, если я буду здесь присоединять один цвет к другому, будет виден переход. А когда я буду присоединять к вот этим петелечкам, то будет красивый край, и поэтому я решила сделать так. А вы можете присоединяться прям к кромочным этим петлям, и как это делалось на мыске, ничего страшного не будет, ничего не изменит. Но если хотите поморочиться, сделайте так, как я. Так, присоединительная петля, вернее, соединительная петля, разворачиваюсь и вяжу к правому бортику. Да, я забыла сказать, теперь мы уже вот не в первую петлю провязываем, а во вторую. То есть, как мы вязали на мыске, точно так же сейчас делаем и присоединяясь к мыску. Начинаю вязать столбики без накида в обратную сторону. Довязала до правого бортика. Опять в ту петлю, которая была последний раз присоединен мысок, провязываю столбик без накида и в петельку отделочной строчки провязываю соединительный столбик. Да, это заморочно, это еще та морока, но я еще раз повторяю, если вы не хотите поморочить голову, то вяжите, как обычно, присоединяя к бортику за крайние петли. А мне захотелось поморочить себе голову. Соединительная петля. Все. Разворачиваюсь. Опять начинаю провязывать со второй петли и до следующего, до левого бортика. Так, это у меня правый бортик. Опять провязываю столбик без накида. В желтенькую свою петелечку в отделочный шов. Во вторую петлю провязываю соединительную петлю. Итак, возвращаюсь туда и обратно, присоединяюсь к мыску. Сначала столбик без накида, потом соединительная петля. С этой стороны то же самое. Провяжу, сейчас я вам скажу, сколько у меня тут, видите, у меня уже готов один. Так, раз, два, три, 4. 4 раза у меня надо провязать. 4 таких рядочки у меня должно получиться, то есть 8 рядов. И потом я вернусь к вам и покажу, что я буду делать дальше. Закончила я задник, закончила, в принципе, вязать мокасины. Теперь я сделаю отделочную строчку по заднику, ввожу крючок в первую петлю и начинаю провязывать ниточку, оставляю подлиннее кончик, я потом покажу, что я с ней сделаю. И начинаю делать такую строчку, как я делала на мыске. То есть с одной стороны у меня будут цепочка из воздушных петель, а с другой стороны отделочная строчка. В каждую петельку провязываю. Мало того, что это будет красиво выглядеть, плюс еще не будет эта строчка давать растягиваться
не будет давать растягиваться нашему заднику. Итак, я дойду до следующего бортика и потом покажу, что я буду делать с кончиками, из которых я оставляю. Сделала я отделочную строчку. Теперь беру кончик нити, вдеваю в иголочку. Потеряла иголку. Белая иголка на белом столе потерялась. Делаю дополнительно такую строчку. Еще раз. Уже в мысок. И прячу кончики, закрепляю в строчку, которую я сделала. Так. Все, можно сказать, законченный образ моих мокасин. Закончила я свои мокасины. Довольна результатом. Особенно мне нравится способ присоединения к внутренней стороне. И эта строчка, которую я сделала, отделочная, она придает вид завершенности изделию. Я повторяю еще раз, что это не мастер-класс, я просто делюсь с вами своим опытом, что я умею, я вам показываю. Возможно, вам это пригодится и будет полезно. Спасибо вам, что вы смотрели. Подписывайтесь на мой канал, если вам нравится то, что я делаю. На этом будем прощаться. Берегите себя, своих родных и близких. До новых встреч. Пока-пока.